Встречайте перед собой Жорик со своим тренером Анной Галушко. Ну что ж, вот мы и знакомы, официальная часть закончена. Ну что, пожалуй, начнем. Еще столько интересного. Будут конкурсы, будут игры. Игры в мяч. Их придумали люди, а играть могут все. Каждый в своей оригинальной манере. Не продолжаем хлопать, не останавливаемся, видимо, звезда. И есть потрясающее чувство баланса, великолепное владение телом Петр. Очень любит, когда его хвалят. Просто все, как у нас у людей. У каждого из артистов есть свой особый талант, но есть один, которым всех котиков наградила сама природа. Это гибкость. Но все-таки у каждого из артистов есть свой краен. И сейчас все внимание на Жорика. Жорик, давай! В этом упражнении Жорику равных нет. Впрочем, следующая игра ему тоже неплохо удается. Мячи. Они у вас не кончают. Вот он наш Жорик.